Ребята, обнаружил, короче, что я сделал. Я стойку шевелил, и вот этот вот пыльничек я немножко продырявил. Я знаете, что сделаю? На первое время я его просто подклею, и он у меня еще походит. Тут дырочка не особо большая. Просто немножко мы снимаем, обезжириваем, точнее, и вот так вот мы делаем. Все, 100 лет будет стоять. Видно было, да? Соду и 101. Все. По-моему, только с одного места у меня. Вот как-то неловко. О, и там где-то. Короче, сейчас надо провернуть, да? Сейчас одну минутку я проверну вал. Короче, сейчас вал провернул. Я обнаружил еще одну трещину. Но тут уже реально я ничего не мог сделать. Там бы я никак не зацепил. Видимо, уже от старости. Это бэушный, причем пыльник. Ладно, я в следующий раз поменяю. Может быть, к зиме уже придется шаровую менять. Она у меня уже тоже. Но она пока не стучит, но она уже... Да, к зиме поменяю. Сейчас мы тоже так же сделаем. Вот так вот. Раз. И туда, и туда. Хорошая вещь. Я где-то на каком-то канале увидел. Ребята вот так вот пластик ремонтировали. И оно держится хорошо. Вот и все. Все, я думаю, больше нигде нету. Я в прошлый раз, вот в прошлом видео я менял здесь смазку, набивал полностью. Вот здесь даже вылазит. Надо вытереть. А я колесо снимаю, главное, и смотрю на той стороне, на ободе. Смазка вот эта вот, шужусовская. Не могу понять, что такое. В двух местах здесь, короче, пыльник. Ну все, отлично. Шаровая. Но она не стучит. В прошлом видео я ее тоже обработал все. Все. Тогда, ребят, давайте я на базар сгоняю и продолжим уже дальше сборку. Все, до встречи. Ну вот, ребят, настал еще один очередной день. Съездил на базар, взял всю ступицу с кулаком. Все ничего, все отлично. Даже подшипник оригинальный. Деобал НТН Япан ТН. Ой, простите, вот Япан. Сейчас разверну. Япан. В общем, классно он работает. Все. Только вот этот вот сам песочница, вот это вот немножко в таком виде. Ну, я думаю, она еще походит, правда же? Крутится супер отлично. Все, тогда собираем. А что будет интересненького, я тогда уже покажу. Что, продолжаем, да? Болты, ну не знаю как, кому как. Болты ставятся вот так по ходу движения. Вставляем гранату.
аккуратненько, там надо опять, чтобы опять этот пыльник не порвать. И сразу желательно в шаровую опору попасть. Блин, одному неудобно. Сейчас я позову кого-нибудь. Сейчас, одну минуточку. Мои напарники где-то бегают. Все, погнали. Дальше. Видно? Сосед пришел. Сейчас, одну минутку. Все, не вовремя. Короче, вот, ребят, все затянул. У меня ямы нету, но я вот этот вот домкрат ставлю вот сюда под рычаг и давлю сильно, чтобы шаровую затянуть. Все, здесь затянул, здесь затянул. Все, поставил. Гайку я потом затянул уже на машине. Короче, вот это вот у меня байда. Не смог выкрутить. Пришлось сорвать пыльник и держать здесь плоскогубцами. Ну что, теперь будем убирать, хотя она, в принципе, еще живая. Я постарался купить такую же, абсолютно такую же, и длиной, и фирмы такой же. Уже замерял, смотрел. Теперь главное, ну я еще раз, короче, что сделаю? Я вот от пыльника, вот отсюда, где видно руку, вот от пыльника до середины, сейчас вот это замерю рулеткой и также потом соберу, на всякий пожарный, правда, чтобы завтра хоть до СТО доехать на геометрию. Ну все, сейчас будем откручивать. Все, ребят, вот с горем пополам получилось открутить этот наконечник. Видно, такой будет. Где тут? Вот он, да? Короче, он абсолютно одинаковый. Я потом, перед этим видео, я вам маленькое еще включу одно, что я с этими сделаю, прежде чем ставить. Сейчас мы замерили рулеткой, сейчас проверим. Получилось, сейчас я вам скажу, знаете, 38. 38 у меня вышло. 38. 38. Чуть-чуть немножко выкрутить. Сейчас, ребята, опять сосед пришел. Одну минутку. Ну вот, ребят, все. Затянул. Вроде бы выставил так, как было. Длину. Все здесь. Шпоночка. Гайку не затянул еще, потому что машину сейчас колесо накидываем и затягиваем. Погнали. Теперь после этой процедуры надо снова снять колесо и шпонку там забить. Но я сейчас вам покажу. Видите, какая тут получилась беда. Уже 3 раза я ее ставил. Нигде я не нашел сегодня гайки. Вот она. Не знаю. Шайбу надо какую-то искать тогда, получается, да? Хотя бы тоненькую шайбочку. Сейчас я поищу и перекрутим. Но так оставлять нельзя. Короче, нашел я шайбу, подложил.
Опять как будто, да, попало, но в этот раз уже лучше. Я все равно еще шайбочку поищу. Как вам тут, чтобы видно было? Все. Все, ребят, вставляем колесо и завтра на СТО едем. Я, может быть, попробую заснять. Сейчас тогда концовочку замутим. Ну что, парни, вот закончилась еще эпопея моя. Сложно было. Ну, это мое хобби. Вы сами знаете, что я там в описании часто пишу, что это мое хобби. Мне очень нравится со своей ласточкой ковыряться. Я не пожалел, что съездил на базар, купил ступицу в сборе с кулаком. Классная вещь, прям машинка. Тихо так стало, здорово. Длинное видео, понимаю, что можете перемотать где. Но просто, если интересно, ребята некоторые просят подлиннее, там все поподробнее. Пожалуйста, смотрите. Кому не нравится, перематывайте. Но я стараюсь все записывать, потому что что-то самому потом интересно смотреть, что-то как-то. Ну, прошу вас, не оставляйте без внимания. Поставьте добро, чтобы мне было приятно тоже, что вам нравится это. Давайте, ребята. До встречи, ждите следующее видео. Пока.